Здравствуйте, дамы и господа. Сегодня мы будем говорить по теме нарциссизм, кто такие нарциссы, наркос, как я их называю, как с ними бороться и с чем его едят. Итак, почему же мы страдаем от людей с нарциссическим складом характера? Нарциссизм – это personality disorder, как называется по-английски. Это психологическое расстройство. Это не просто мифологический персонаж, глядящий на себя в зеркало, влюбленный в свое совершенство. Это намного серьезнее, намного а, глуб- глубже, намного глубокий смысл. Скорее всего, это все скрывается в далеком детстве, и чаще всего это спровоцировано детскими травмами. Итак, признаки и симптомы нарциссизма – это когда вы влюблены в кого-то, кто-то тянет из вас энергию, кто-то заставляет вас себя сомневаться в своих мыслях, в своих способностях. А, Вы замечаете, что ваша самооценка падает, вы замечаете, что вам нужно, вы полагаетесь на этого человека мнение о себе и так далее. Это называется нарциссическое насилие. Это эмоциональное, психологическое насилие. Это может быть также связано с финансовым, сексуальным, духовным, физическим насилием со стороны нарцисса, также психопата и также социопата. Допустим, вы встретили человека, вы обалдели. Этот человек – сказка, это мечта всей вашей жизни. Вы имеете с ним очень хорошее времяпровождение. Он слушает вас, он задает вам вопросы. Что для тебя важно? Какие твои страхи? Что тебя обижает? Что я могу для тебя сделать? Если вы настолько влюблены в человека, потому что он вас слушает, и вас, может быть, никто никогда раньше не слушал, и, может быть, вас никто никогда раньше не понимал, и вы находите состояние рая, вы говорите всем своим подругам, что вы познакомились с человеком, который внимательный, который заботится о ваших чувствах, о ваших эмоциях и так далее и тому подобное. Обычно эти люди очень яркие личности, они с ними интересно, извините, это моя собака. С ними интересно, они имеют очень красивый фасад. Я не говорю, что они физически красивые, они могут быть даже не совсем симпатичны внешне, но в них что-то есть такое звериное, мужское или такое женское, если мы говорим о мужчине в данном случае. И нарциссами могут быть и мужчины, и женщины. Но из моего опыта, из опыта работы с клиентами, я вам скажу, что больше всего, конечно, я работаю с женщинами, пострадавшими от нарциссического насилия. И, допустим, обычно эта фаза, цветочно-букетная фаза, она длится несколько месяцев или же, примерно до 6 месяцев. Вы за эти 6 месяцев и за 4, за сколько он решил, вы полностью в него влюблены, вы живете вот этой сказкой. Этот человек вам звонит и пишет вам сообщение, и доброе утро, и я думала о тебе, и я скучаю, и когда можно тебя увидеть, и как мне было приятно с тобой общаться и так далее. Эта фаза называется интервью. Интервью. Вас проверяют, подойдете ли вы этому нарциссу как это называется narcissistic supply, то есть подойдете ли, сможет ли он вами в будущем манипулировать, уязвимы ли вы, чувствительны вы или подвластны вы под его влиянием. Интервью заканчивается, и вы находите себя в ситуации, когда, допустим, человек пропал на несколько дней. И если вы потом задаете вопрос, в чем дело, где ты был, он скажет: ты знаешь, я был очень занят, и или, например, на работе проблемы, и все его там душат, и все его там с ним, значит, сражаются, ему так все плохо. Он вызывает у вас
чувство сострадания, потому что он уже выяснил в процессе интервью, что вы имеете это качество в себе, что вы добрый человек, вы заботливый, и он вызывает у вас чувство сострадания. Он знает, что вы не будете на него наезжать после того, как он вам рассказал эту сказку. Опять-таки, вами начинают манипулировать. То есть вы думаете, ага, ну он мне не звонил, ну да, у него же такие были сложности, я понимаю, у него сейчас сложное время, я его понимаю, потому что вы живете там, вы живете 6 месяцев назад в этом раю, какой он был замечательный. И это начинает повторяться периодически. И не всегда все плохо, иногда он вам закидывает удочку, опять-таки комплименты, опять-таки сексуальная жизнь может быть с ним очень яркая и так далее. И вы ведетесь на это, он начинает вами манипулировать. Эти 2 дня или 3 дня, что он вам не звонил, у него была абсолютно другая жизнь. Это была не причина в работе, это была не причина в какой-то семейной там сложности. Это он просто испарился, занимаясь своими делами. И в это время он знал, что вы его ждете. То есть он знал, что в данный момент, за эти 3 дня, он был для вас важен. Он знал, что вы, может быть, не спите, может быть, сидите возле телефона, может быть, ждете его звонка. Во всяком случае, вы точно о нем думаете, особенно если вы ему слали месседжи, спрашивали, где ты, как дела и так далее. Он знал, что он центр вашей вселенной, и для них это самое важное. Потом он появляется, конечно же, ему надо залезать в ваши раны, правильно? И он будет вас превозносить, он будет вас кормить завтраками, обещаниями, комплиментами. Вы на это ведетесь, и все повторяется сначала. Также на этой стадии начинает употребляться такой метод манипуляции, который в английском языке называется gaslighting. В русском языке нету такого слова, но что это значит? Это значит, что бы он ни сделал, то есть он, например, может вам сказать, вчера я тебе, например, он может пропасть и сказать, не сказать, где он в пятницу вечером, и позвонить вам в субботу утром, как ни в чем не бывало, и вы скажете, слушай, в чем дело, я тебе вчера звонила, где ты был, а он скажет, слушай, я тебе еще в прошлый понедельник сказал, что я буду с ребятами в баре. Правильно? Он вам не сказал это вчера, перед тем, как идти в бар, потому что его не было в баре, во-первых. Во-вторых, это называется gaslighting, и он говорит, и уже начинаются такие разговоры, как, слушай, ну ты даешь, ты слишком чувствительная, или же, что у тебя с памятью, почему ты не помнишь, я тебе говорила в понедельник, что я буду в пятницу в баре с друзьями, или же ты преувеличиваешь, и так далее и тому подобное. И вы начинаете после нескольких, даже 2, 3, 5, 10 раз такое случается, и вы начинаете думать, может быть, он реально мне что-то такое говорил, я не помню, может быть, или же он может сказать, зачем вообще, почему это важно, знаешь, мы друг другу должны доверять, но ты мне не доверяешь, вот видишь, ты мне не доверяешь, у тебя проблема с доверием и так далее и тому подобное. Total gaslighting. Это форма манипуляции, которая заставляет вас сомневаться в себе, в своем знании. Во-первых, вы знаете, что он вам этого не говорил. В своих мыслях вы сомневаетесь в себе, ставя его на первое место, ставя его слова о вас, его мнение о вас на первое место. Одна из опасностей отношений с нарциссом – это то, что начинает падать ваша самооценка, и вы начинаете смотреть на себя через призму его взгляда. Но, ребята, собираем вещи и бежим. От этих людей нужно бежать, потому что следующая стадия начнется. Это когда вы постоянно о нем думаете. Вы постоянно думаете о том, что он сказал, зачем он сказал. А может быть это так, а может я действительно преувеличу, может быть я немножко слишком эмоционально и так далее и тому подобное. Может начаться физическое расстройство, может начаться боли в спине, боли кишечного тракта и так далее и тому подобное. Вы начинаете физически себя плохо чувствовать, но все, что он хочет от вас, это ваше внимание. Он хочет
владеть вашим вниманием. А кстати, так же как и реклама, хорошая и плохая, неважно, реклама привлекает внимание, правильно? Хорошие мысли вы о нем говорите или плохие мысли, он будет центром вашего внимания. Это все, что он от вас в данный момент хочет. Будьте аккуратны, если вы заметили какую-то физическую агрессию, там толкнул или пихнул или еще что-то, ни в коем случае не поддавайтесь этому. Пойдите поговорите с друзьями и спросите: послушай, Оля, ты реально думаешь, что я сумасшедшая? Думаешь ли ты, что я слишком эмоциональна? И расскажите эту ситуацию человеку, которому вы доверяете, человеку, который видит все со стороны, что мы обычно, если даже и делаем, то не слушаем, правильно? Говорят, когда мы влюблены так сильно и страстно, мы не слушаем, что нам говорят другие. Но другим людям виднее. Виднее со стороны виднее. Вы слишком эмоционально повязли в этих отношениях, и это очень опасно. Потому что делает нарцисс? Он вас использует. Он получает от вас вот эту эмоциональную энергетику. Он знает, что он для вас центр вселенной, пуп земли и так далее. Он занимается своими делами, скорее всего, изменяет вам, так же, как он изменял всем остальным перед вами и будет изменять всем остальным после вас. И эм, он занимается своими делами, он живет своей жизнью, он знает, что вы сидите и ждете. И в этом и заключается психологическое расстройство нарциссизма, когда ему надо, он счастлив или она счастлива от того, что для кого-то он много значит. Эти люди, скорее всего, в детстве страдали или же одиночеством, то есть были забыты родителями, и родители не уделяли им достаточно внимания, или же были rejected, то есть отвергнуты. То есть, например, очень часто случается, когда в возрасте подростка с 14 там, до 16 лет, если молодой человек был отвержен девушкой, которая ему сильно очень нравилась, значит, начинается злоба, да, на женский пол. И в будущем, то есть это не то, что он так продумал, ага, эта девочка меня бросила, теперь я буду мстить всем женщинам. Но они это не делают осознанно, это все неосознанно, это черта их характера. Это, кстати, психологическая болезнь. В английском языке есть такой диагноз, и, к сожалению, лечить его таблетками и медикаментами невозможно, потому что этот человек в основном даже не осознает, он настолько создал видимость, эту роль о себе, он верит в то, что он делает, и для него это важно, и, он думает, что он такой, он даже не знает, кто он на самом деле, потому что он прикрывает вот этот фасад, эта маска вот этого обалденного, офигенного человека, которого все любят, все хотят с ним быть, все хотят его внимания, ему тут пишут месседж 10 женщин, и он думает: я король. Люди с расстройством нарциссического характера характеризуются своей стойкой грандиозностью. Они думают, что они грандиозные. Они думают, что они такие единственные и самые лучшие. Чрезмерной потребностью в восхищении, презрением и отсутствием сочувствия к другим. То есть даже если вы проходите через вот эту вот цветочно-букетную стадию интервью, да, попробуйте сделать, если вы видите, что слишком много внимания, почему этот человек уже так слишком вам много делает комплиментов и вас превозносит и так далее, хвалит даже вас за то, что вы сами о себе думаете, может быть, недостойно столько похвалы, да, вы сделаете... Прикиньтесь, например, что вы заболели, или вы там вывихнули палец, или вы еще что-то, да, и напишите месседж: послушай, я тут болею очень сильно, и у меня температура 39,8, и я очень хочу тебя видеть. И я вам гарантирую, из 100%, 95% я вам гарантирую, что этот человек в этот день будет иметь планы, и он вам напишет: «Бэйби, как я скучаю без тебя, как мне жаль, что ты себя плохо чувствуешь, но сегодня я никак не могу, я бы хотела, ты знаешь, да, я подумаю, может быть, я смогу отменить свою эту встречу деловую, или же, может быть, я смогу отпроситься у директора, или так далее, или у профессора, если вы в институте, и я тогда к тебе примчусь». Чего он добился? Он добился от вас позитивных мыслей о нем, он к вам не примчится и не прибежит.
Если вы реально встречаетесь с человеком, который имеет чувство сострадания, сочувствия, который действительно о вас заботится, этот парень или эта девушка приедут. Этот парень или эта девушка даже не будут вам писать, какие у них там проблемы. Для них вы будете самые важные, и они приедут вам помочь. Это люди не нарциссы. Нарцисс никогда не поменяет свои планы, тем более, когда вы болеете. Он поменяет планы, когда он с вами может иметь фан, когда он проведет с вами сегодня хороший вечер, там несколько часов активного секса или так далее, что ему от этих отношений выгодно. Если в этот момент он получает какую-то выгоду, он приедет. Если нет, например, если вы сказали, ты знаешь, ты просил одолжить тебе $500, но я сегодня очень болею, я, конечно, могу тебе одолжить, но сегодня я очень болею. Он скажет, я приеду тебя навестить. Он приедет одолжить деньги. Он не приедет. Он под прикрытием того, что он приезжает вас навестить, он подъедет. Будьте очень внимательны, следите за поведением, особенно людей, с которыми вы только познакомились, знаете их пару дней там, или пару месяцев, да, и он вам поет песни, и вы в это все верите. Красный флаг, красный флаг. Делайте эксперименты, возьмите свои эмоции, отодвиньте на задний план и подумайте головой, что происходит. Люди с расстройством нарциссического характера, также характеризуются высокомерием, чувством превосходства и власти. И что такое власть? Власть – это контроль. То есть в отношениях, когда люди только начали встречаться, конечно же, этот человек не может вам говорить и указывать, что вам делать и так далее и тому подобное. Да? То есть он не имеет на вас никаких прав пока. Но что он может делать, это он может вас контролировать. То есть, допустим, вы после работы приехали домой, вы там занимаетесь уборкой, ужином и так далее, вы ждете его звонка. Например, вы знаете, что он заканчивает работать в 5, допустим, да, он вам пишет в 5, что «Baby, я остаюсь на работе, у меня там планы». И вы, например, начинаете, окей, значит, его сегодня не будет, я могу пойти, значит, на ужин с девочками. Вы начинаете готовиться, собираться на ужин с девочками и так далее. И это самое интересное. Я через это прошла несколько раз, и у меня ушло слишком много лет на то, чтобы, чтобы это понять. Вы начинаете собирать с девочками на ужин. Например, часов 8 или там обычно, да, он вам звонит. Что ты делаешь? Ты говоришь, я иду на ужин с девочками. Ой, а я только закончила работать, я еду к тебе, я собирался приехать, я так соскучился и так далее. И вы говорите, ну вы же так хотите вот этого восхищения, вы же так хотите этой любви, да, что вы говорите ему, ты знаешь, я, может быть, в другой раз схожу с ними на ужин. Что вы делаете? Вы ставите его на первое место. Но мы этого не делаем. Это против правил защиты от нарцисса.